Всем привет, с вами Леон, и сегодня мы будем продолжать играть. Это... Как вот там? Шрека. Ну, шрек. Так. Да, мы только остановились. Мне кажется, у меня где-то вторая появилась, слушайте. Я не давала помнить. Найти. Так, мы остановились на каких-то воротах. Я вот сегодня в прошлой серии говорил, это я проходил когда-то. Только эти ворота я уже совсем не помню. Я вот проходил, но только начало помню, то что я остальное такое долгое было. Так, еще раз. Нужно делать. Овощи! You want to fight or something? Cherry bomb! Look out! Yeah, check me out! Поздравляю вас с Хэллоуином. Кто знает, у нас Хэллоуин. Да, уже, по-моему, завтра. Субботу, Хэллоуин, 29 октября. Я попытаюсь найти бесплатную страшилку. Я хочу бесплатную такую найти. Страшилочку. И в нее поиграть на запись. Поэтому играть. О, ненавижу это. Придется заново. Man, there's always something. Yeah, that stunned you, didn't it? О, заново придется, это ненавижу. Man, I thought the forest was supposed to be full of little bunny foo-foo. Not psycho vegetation and the anti-donkey brigade. У нас так много времени уйдет. Или может давайте, пока не пройду, на паузу поставлю. Так вот, я что-то даже, когда запись это остановил, я что-то с того момента аж выиграл. Знаете, не пришлось даже умирать. Так, ой, это помню, по-моему, да, мы сейчас Шрека будем спасать. Тут не Шрека спасать. Я покажу, кто кого спасать будет. Но помню, кто спасать будет. Котелочек! Все, держи! Я тебя спасу, слить ты мой! Его освободить. Знаете, вот как там типа клетку подняли. Как весцы, знаете? Изобретение, как весы. Думаю, все знают, что такое весы. Уик! Шрек устанавливает рекорды. Вот сейчас, знаете, на столе играю, теперь только у меня тут, знаете, у меня тут много всякого этого. Ну, этих, для бумаг всякого, знаете, много. Теперь мне тут не нужно быть истории шевелить. Ну, она у меня тут замечательная работа. Так, куда-то, я не помню, по-моему, туда, да? О, там уже, по-моему, станы появились. Ну, это так-то для ослика должно быть. Где? Ну, подожди, как тыква возьму. Like bear traps. Ой, видите, как камера разбит. А я иду. Такой походкой. Алло. Пацан, поберегись!
Да как ты не подох? Что это еще было? Вы просто видели это? Я сам себя взорвал. Еще его подорвал. Я сам взорвал. And there I was hoping it was going to be a wake up and smell the daisies kind of a day. Они скоро будут босс. You saved. Давайте что, до босса дойдем, я вот знаю, босс есть поблизости. Пацаны, до свидания, я пока что пойду в магазин. Вот видите, магазинчик такой есть. Хочется идти покупить что-то такого. Так, давайте-ка что-то прикупим. У меня одну идею такую, давайте что-то купим попозже. Here's one for you. You have a nice day too. Так, идем. Так. Вот буквально раскопали. Вот. Все. Раз. Два. Сейчас будет 3. Раз. Точнее, 1, 2, 3. 4, 5. Whoa! Так, и не думайте, я не англичанин. Просто по-английски считаю. Все, большая головоломка будет. Так, давайте сюда. Сейчас мы туда попадем. Я вот такая беру. Так, тут рычаг помнится. Да, тут рычаг. Congratulations. You Так, earn все, your теперь way мы to a попадем bonus. увидеть подачи. All right, contestants, race through this level and collect as many coins as you can. You're on a strict time limit, so no clowning around like the rest of the game. Start the clock and go. Go. Я вам гарантирую вот сюда собираться. Тут, смотрите, мешки такие есть. А мешки это очень клевые. Ладно, давайте. Вот этот не хочется, чтобы умерли мы. Так, быстренько обои запас пополнится. Time's almost up. Почему я Bad, not наткнулся bad мимо? at all. What a Нет. fabulous spree you can have. Ладно. Тут у меня еще есть монетки доставки. Bingo! Oh, crud. Да, вот доставку было. Вот и пещера. И вот тут. Я раньше, когда даже играл, этого не замечал, вот этой маленькой. Эти ворота, кстати, пробиваются. Где усел? Я вообще что надо? Такой на этой стоит. Ослик, пошли. Пошли, ослик. Ослик. Да ну тебя. Я вот тебя почему плюю. Нашли. Да, никуда ты не пройдешь. Так, сюда. Вы знаете, лучше не рисковать, как это тогда, где 4 было. Потому что тут нет-то до где-нибудь далеко. Safe and sound. Босс! Ты как тут оказался, а? Осел! Телепортейшн. Hear that? Шрек, ты слышал? Тихо. Too quiet? Слишком? No. Нет, That was a close one. ближний. Angard! Тра!
Oh my God, Shrek, help! Поможешь, There's a Шрек! pirate Помоги, with a это пират! С tail хвостом и and галошами! lashes. Excuse me, Простите, я ваш хитер! my name is Я кот в сапогах! in boots. You are a pirate. Ты пират, with галоша! What are you talking Ты о чем? I look good in this. Ее это итальянская кожа. Accentuate. Они подчеркивают. I am Хватит! here to Я убийца Огра! prepare to die. Готовься умереть! Ну, я знаю, как ты пытался передать, когда они такие говорили. If Я you're это not careful, помню. little fella, Ну, you'll так be вот, skewered когда for lunch. уворачиваться. Move left and right to avoid the Легкий босс. pirate in galoshes clawing you to death. Come on, Hey, knock him out of his mercy, boots. Ну, давай, беги. Boots. Bad kitty, down. Ой, нет, нет! Теперь он просто... Where's your ship, pirate cat? Минус хп у этого, у кота. Его нужно вот так вот, видите, бить. Ну, сразу это работает, поэтому он когда Bring your на egg in, пенечках, little он убить. pussycat. Промахнулся. Prepare for the greatest может humiliation пойти. of your life. Zip it, fuzzball. А сейчас он полюбак поедет. Move left and right to avoid the pirate in Тут видите, galoshes еще clawing you есть to death. пенечка по расстоянию. Его I вообще, will toy наверное, with если you будет like I toy невозможно with остановить. lizards. Вот You're это a silly примерно little так. kitty. Нет! Whoa! Меня прибил. Yeah, why don't you just take your yo-ho-ho and your bottle of milk and get out of here? Он тебя еще раз может, знаете, пойти то, что он так может делать. Ну давай, ну что, ну что. Claws are useful for more than shredding. No kitty is gonna beat an ogre. Ты йога. Come on, knock him out of his boots. Я защищался, знаешь. Shrek moves in. It's hard to Получай. believe a cat and an ogre would be Знаете, so что он well перепадает matched. где-то But в just look at the perspiration. А что он такой говорит? Ой, ой, ой. Как будто, вот это, знаете. Лучше бы мне помог, он возле тебя там гуляет. А Шрек, ты чё растолстел за Nasty cat. Ну что, вот не можешь вот сюда протиснуться даже. Doing good, Shrek. Он растолстел, видите? Hey man, that was totally unnecessary, Ray. $15 men on a dead cat's chest. Yo ho hum and a bottle of milk. Завтра он, когда на сапоги свои встает, нельзя его еще раз по грамотно прибить. When you are ready to meet your maker, Сейчас побежит вот по рыбаку. Are you brave or just stupid? Ты достаточно подпрыгнуть. All right, Shrek, doing good. Все, я его добил. Вот последний раз всегда он очень быстрый. Ход! Я не понял, что это означает. По-моему, горячий. Oh, Горячий кот. what's an ogre doing here? I'm Котки. here for my happily Горячий ever кот. after. Нормально. Cat said something. Мне надо счастливого Ogres всегда. don't get any Ограм не happily дают ever afters. счастливого. Now get out! Убирайтесь. I need that Ему happily ever after счастливый всегда potion. после. Yeah, that was stupid, wouldn't you Да, say? это Put было some кот boots. в сапогах. blood of some would Кровь boils женщин. like lava. Ай. Как вы думаете на это типа идея? Я знаю, что они сейчас делают. Все до смерти прибили. Так, и сейчас мы будем играть. Oh, you За look кота в real сапогах fat. себе. Этот костюмчик идет, да, идет. А Сил нам говорит. Ну, Шрек Я убийца! Я убийца работников на эту фею. Я передумаю, я не буду убийца Йогра. А сзади думаю, что такой приходит маме и говорит: я больше не буду, мама, я перепутал. Я не буду Methinks убийца those Йогра, я pirates буду are climb убийца All they работников. need do is spring up to them with Да a уберись, trademark да grace and я elan. эту монетку подберу и сейчас свою. There's one thing that makes me totally lose it, it's
Вы что, больше никого? Опа, а я этого никогда не замечал. Ладно. Нифига себе, как мастерски, знаете, такой проехал. Вы это видели. Ты залезаешь-то, а? Ну залезай! По морям и океанам. Ну залезай! По морям и океанам. Ну залезай! По бессмысленным морям. Уи! Cool! Yeah. You saved. Ой! What's different? Ой, нет! Ой, нет, шрек! Вот так. Ну ничего себе, конечно, я, знаете, такой прошел. Знаете, мне бы пришлось там по опять этому фанату идти. А такой, знаете, модный такой весь. Так, у меня... Да, как я понимаю, мне там пока ничего делать. Так, ходим мы к нему раздевалку. Ну, не раздевалка, где-то будет такая. А, нет, все-таки раздевалка. Урик! Чамиканза, я один из вас. Яба! О, монетки! Very good! Я тебя остановил! Якоб, знаете, такой... Якоб. Эй, тебе нужно отсюда валить, кому сказал? Якоб. Ну, полиция. Так, лягушки. Куриц. Пацаны, ничего, то, что я вас тут ворую? Ничего, так ничего, парень. That is a good trick. Hello, amigos. Так, сейчас нам и пригодится кое-какое зелье. Так вот, ты запрыгнешь. Нам и пригодится кое-какое зелье. Так, вот теперь вот сюда давайте-ка. Нам вот теперь вот сюда нужно. Это делаю. Так, вот делаем вот это. Кстати, вот в этих усилиях у вас время не идет. Да, у вас вообще время не идет. Так, я думаю, скоро мы будем уже прощаться. Летающий кол! Думаю, да, дойдем и все. Ой-ой-ой. Ай, надо бодаться прыгать. Ага.
Вот мне моя сестра Кристи говорила, которая уже давно видео не снимала. Эти бабочки мешают, которых я там из шкафчика выпустил. Ну, нифига подобного, знаете. Знаем подобного, я там видел с первого раза. These lasers do not look so friendly. Так, а где тут фея? Я так-то фею обещали. Суперкот, пишет на помощь! There is no stopping. Эх, что за из тебя мужчина? Да, в рычаг не потянешь. Вон кот аж какой-то. Не может рычаг потянуть. Кстати, интересно, а кто этого кота заколдовал, знаете? А то же кот будет заколдованный у нас, знаете как? То, что он разговаривает, а все разговаривает. Я знаю, что это чудеса, конечно, но кто заколдовал? Если в реальной жизни, то их должны были заколдовать. Да, хотя я кто заколдовал? Нет, вот сюда будет. Я был на волоске. This is almost too easy. Так, тут, надеюсь, фея будет. Да, будет. Safe and sound. Так, тут у нас вот это здание. А с вами мы будем прощаться. Всем спасибо за просмотр данного видео. Подписывайтесь на мой канал, если тут впервые. Ставьте лайки. А с вами был Лён. Всем пока.